Ребята, за ваше счастье, за ваше здоровье. Где вы едете? Хорошо отдыхают. Молодцы. Вот он мой пингвиненок. Один. А ты не кучкуйся там. Чё ты сутулился-то? Чуть-чуть заболел, ничего. Сиди один. Вот я делаю салат. Закручиваю там огурцы у меня. Огурцы. Я их стерилизую. Отличная кастрюля, помещается целых 3 баночки на 750 миллилитров. Сейчас покипит 5 минут и буду выключать. Ну, и он же там спит. Немножко похрамывает, да, приседает на лапку.